Зачем всю жизнь, друзья мои? Нужно думать о завтрашнем дне. Если прямо сейчас вокруг нас столько невероятного, удивительного, волшебного и вкусного, мир наш не стоит оценивать. Им надо дышать, и есть превосходные шедевры ресторана Новороссийской заставы. Да-да, наша шаурма – это шедевр, друзья мои, приготовленный Микаэловым Имраном. И курочка наша приготовлена на наших великолепных углях. Вы обратите внимание, вдали наш мангал, и там жарятся баклажанчики.